Так ви адвоката дайте адвокату. Пустите адвоката, важці администрації. Ви перешкоджуєте адвокату. Заявляйте об адвокаті. Так і що ви адвоката, ладно? Адвоката не трогайте. Руки в нього уберите.

И общее состояние пока требует его лечения в стационаре. Во-первых, у него давление сейчас 175 на, на 110. Таких 120 ударов. Да, и сознание у него неясное, поэтому он неконтактный. Неважно это какой степени нарушено сознание, но оно нарушено, этого достаточно. Нарушенное сознание, это значит больной не может быть стопроцентно контактным. Я считаю, кроме того, у него кардиограмма ненормальная, там есть нарушение питания по передней стенке. Поэтому со стороны сердца ему тоже необходимо назначить лечение. Я считаю, что такого, такого больного я не могу сопровождать. Он еще нуждается в лечении. Адвоката пропустите. А аккуратно, оружие, отойди. Один адвокат, адвокат. Адвокат. Давайте, а стреляйте. А да, да, а давайте стреляйте. Сделайте шаг назад. Давайте стреляйте. Адвокат, пожалуйста. Ближе к турмедрам не а а подходите. А? А? Так а ваш закон про милицию, про оружие? Ближе к турмедрам не подходите, стоять. Стой. Так давайте стреляйте. Вы что вообще творите? Что вы вас беспределите? Действия, да я понимаю, ну куда, ребята, вы что творите? Готов, готов. Вы что делаете? Пожалуйста, я не, не, не пожалуйста. Нет, пожалуйста. Уберите меня. Руки от меня уберите. Я никуда не буду. Пане детектив, особый бере відповідальність. Девушку не трогайте, Алё. Рулишь ты. Тусуете, да? Обязательно, обязательно успешно. А, так, мне ваш детектив разрешил присутствовать с подзащитным, так что... Я прошу меня не остановить. Вас не ограничивает никто. Девушку не трогайте, военные. Не ты что делаешь? Ты что я трогаю? Бля, ты что делаешь? Это... Алло! Вы что а делаете, а? Не трогайте девушку. Адвоката запустите.